Мой муж так храпит, что я думала, в соседней комнате кто-то дрель ночью включил. Был такое? Да, был такой. В общем, он сказал, может быть, идет ремонт. Ну, так сильно храпишь. Вначале была диагностика. На диагностику ты еще как-то так в хорошем настроении пришел, да? Не верил своей, что есть такая проблема. Это я вот хорошо-хорошо помню. А потом на диагностике выяснилось, что у тебя синдром обструктивного апноэ сна тяжелой степени. И нужна СИПАП-терапия. Засыпаю за рулем. Был такое? Да, я как-то заснул за рулем и попал в ДТП. Это вот потому, что я заснул за рулем. Это все причина тому, что у меня хронический недосып был. Дневная сонливость. Да.